Привет, YouTube! Сегодня будем расправляться с вирусами, бактериями, устранять посторонние запахи и дезинфицировать лицевые маски. Как мы это будем делать, смотрите дальше. И все это время с вами Хмурик. Думаю, все вы помните ощущение чистоты и свежести после грозы. Не последнюю роль играет в этом озон, трехатомная модификация кислорода. Если говорить упрощенно, то образуется он под воздействием электрических разрядов, которые разрывают молекулы кислорода, после чего они соединяются в молекулы озона. Это нестойкий газ, и он довольно быстро разлагается с выделением атомарного кислорода, более сильного окислителя, чем молекулярный кислород. А вот атомарный кислород очень эффективно убивает плесень, бактерии и вирусы. Поэтому промышленные стационарные озонаторы с успехом используются для дезинфекции помещений. Мы же будем собирать домашний мобильный вариант с питанием от аккумуляторов. Можно найти множество предложений готовых компактных аппаратов, но они генерируют очень мало озона, и эффективность таких устройств стремится к нулю. Позже мы разберем вот такую модель озонатора, и станет понятно, почему я отказался от такого варианта. Итак, нужна более мощная модификация, и я уже запасся конструктором с AliExpress. Его габариты меня вполне устраивают, и он отвечает главному критерию – рассчитан на питание от 12 вольт, а значит, может работать на аккумуляторах. Такой автономный вариант можно применять везде, не задумываясь о розетках и проводах, путающихся под ногами. Для начала прикинем схему. Генерируется озон под воздействием высоковольтного разряда между сетчатыми электродами, разделенными стеклянной трубкой. Высокое напряжение обеспечит преобразователь. Добавим вентилятор, который обеспечит приток воздуха и вывод озона. Источником питания будут 3 литиевых аккумулятора, которые мы соединим последовательно. После перепаковки батареи от робота-пылесоса у меня остались рабочие литиевые банки 18650. Из них я и соберу батарею. Потребляет схема больше 4 ампер. Этот факт надо учитывать при выборе аккумуляторов. Необходимо, чтобы допустимый ток разряда был не меньше 5 ампер. Мои аккумуляторы старенькие, и чтобы не перегружать их, батарею я сделаю параллельно последовательной сборкой. На месте каждого аккумулятора, показанного на схеме, поставлю 2 параллельно соединенных. Литий-ионные аккумуляторы – создания нежные, перезаряд и переразряд переносят плохо. Поэтому предусмотрим контроллер заряда-разряда с функцией балансировки. А чтобы использовать для заряда самый обычный блок питания от ноутбука, добавим модуль контроля напряжения и тока. Подключим его через гнездо. Когда разъем не используется, вот эти контакты замкнуты, и при включении питание с батареи подается на преобразователь. Идет генерация озона. При подключении штекера контакты размыкаются, озонатор обестачивается, и напряжение с блока питания идет на заряд аккумуляторов. Со схемой определились. Приступим к сборке. В качестве корпуса можно использовать готовую коробку, но подходящей я не нашел. Так что буду клеить из листового пластика. Нарезка пластика, сверловка отверстий для крепежа и вентиляции. В общем, обычная сборка корпуса, ничего нового. Вы можете это делать по-своему, но суть примерно та же. Вентилятор будет выполнять двойную функцию. Первым делом он будет дуть на радиатор преобразователя и охлаждать его. Дальше поток воздуха пойдет вдоль трубки озонатора и уже обогащенный озоном будет выдуваться из выходного отверстия. Кстати, при работе трубка прилично греется, так что охлаждение и ей не помешает. Настраиваем напряжение и ток модуля зарядки и собираем электрическую часть согласно схеме. Не стану утомлять вас подробностями. Если есть вопросы, задавайте в комментариях. Буду отвечать по мере возможностей. Перед финальной сборкой проверим работоспособность устройства. Озон очень активный газ с резким специфическим запахом. Из-за своей высокой окислительной способности он эффективно убивает микроорганизмы и устраняет неприятные запахи. Но по этой же причине довольно токсичен для остальных живых организмов. Собственно, поэтому во время работы озонатора находиться в помещении людям и животным строго запрещено. А после дезинфекции необходимо тщательное проветривание. А теперь самое время вернуться к маленькому озонатору. Давайте посмотрим, что у него внутри.
Видите электрод в виде металлического шипа? Именно здесь идет разряд и генерация озона. Давайте наглядно сравним его с нашей самоделкой. Включим оба устройства и приглушим свет. Как видите, одиночный разряд маленького озонатора против многих сотен, а то и тысяч разрядов в большом. Итак, применять озонатор можно везде, где необходима дезинфекция. Для тех, кто будет смотреть видео несколько лет спустя после съемки, скажу, что в 2020 году очень актуальна оказалась простая и быстрая дезинфекция лицевых масок. Также с его помощью я убрал в холодильнике незначительный запах. Для профилактики периодически дезинфицирую душевую кабину и кошачий туалет. В общем, аппарат полностью оправдал вложенные средства, и я очень доволен. Пишите в комментариях, где бы его еще опробовать. Обязательно проверю ваши предложения. А с вами был Хмурик. Подписывайтесь на канал, делитесь с друзьями. Будет интересно.